Восхождение черной луны. Мертвой свастикой в небе орел повис. Под крылом кричат ледяные ветра. Я не вижу, но знаю, он смотрит вниз, на холодный цветок моего костра. Мир припал на брюхо, как волк в кустах. Мир почувствовал то, что я знаю с весны, что приблизилось время огня в небесах, что приблизился час восхождения черной луны. Я когда-то был молод, так же, как ты. Я ходил путем солнца, так же, как ты. Я был светом и сутью, так же, как ты. Я был частью потока, так же, как ты. Но с тех пор, как она подарила мне взор, леденящие вихри вошли в мои сны, и все чаще мне снился обрыв и костер, и мой танец в сиянии черной луны. И в этом мире мне нечего больше терять, кроме мертвого чувства предельной вины. Оттого я пришел сюда петь и плясать в восходящих потоках сияния черной луны. Я открыл себе грудь алмазным серпом и подставил бесстыдно, смеясь и крича, обнаженного сердца стучащийся ком леденящим, невидимым черным лучам. Ведь в этом мире мне нечего больше терять, кроме мертвого чувства предельной вины. Мне осталось одно — это петь и плясать, затопившим вселенную пламени черной луны.